Право на владу канал 1 плюс 1. Дякую тим, хто долучився до нас так пізно. Ми продовжуємо говорити про те, як зміниться основний закон країни і чи допоможе це змінити життя українців згорі донизу. Вітайте! Віталій Ковальчук, перший заступник голови адміністрації президента України. Леонід Ємець, народний депутат, Народний фронт. Борис Филатов, народный депутат позафракційний, и Володимир Пилипенко, представник Украины у Венеційській комиссии. Борис Филатов, народный депутат позафракційний, член э, Комитета справосудия. Спасибо большое за то, что дали мне слово. Знаете, ну даже я начал во время нашей тоскливой дискуссии засыпать, а время сейчас позднее, и мне кажется, не только присутствующие здесь Зрители, а также наши телевизионные зрители, наверное, уже совсем запутались в венецианских комиссиях, в субсидиарности, децентрализации, префектах и всяких разных умных словах. Что бы я хотел сказать? Действительно, конституционные изменения, которые сейчас очень живо обговариваются в этой студии, они имеют место быть, и много будет сказано хороших слов, и было сказано хороших слов, и действительно подобного рода конституционная реформа нужна. Но тем не менее, я однозначно считаю, что она не соответствует требованиям общества и общественному запросу, который имеется сейчас после того, как произошла в Украине революция достоинства. Давайте сделаем небольшой экскурс в историю. Тут уже звучали слова о том, что у нас постоянно есть противоречия между президентом, премьер-министром, парламентом. Давайте вспомним. Президент Кравчук внеочередные выборы. Президент Кучма. Дело Гангадзе, оранжевая революция. Президент Ющенко. Трехпроцентный рейтинг, позор, и он ушел, в общем, совсем, совсем не бодро. Но я уже не буду говорить, например, за человека, который сожительствовал со страусами в страусиных туфлях, и пришлось его реально выталкивать всей страной. Так зачем мы все время говорим, уже 24 года, пытаемся перегрузить эту систему, все время нажимаем на клавишу «резет» и в результате возвращаемся к одному и тому же результату. Давайте тогда посмотрим и, может быть, примем решение всем обществом о том, что пост президента Украине не нужен. И Украина должна быть парламентской республикой. Я не хотел бы, конечно, навязывать аудитории штучно такую дискуссию, но если продолжить тезис о том, что люди должны прикоснуться к власти, они прикоснутся к власти не только после децентрализации, они прикоснутся к власти, если мы все в Верховной Раде примем закон об отзыве депутатов, если мы сделаем изменения в Конституцию и ограничим избирательность депутатов двумя сроками, если мы Будем говорить о неприкосновенности не только судей, прокуроров и депутатов, но будем говорить и о неприкосновенности президента, и в том числе все примем закон об импичменте, о котором все говорят, но на самом деле подано несколько законопроектов, которые похожи друг на друга, я имею в виду 1097, 2278 и 1098, и которые имеют одинаковых авторов, и при этом они постоянно находятся где-то в недрах аппарата, гуляют по кругу, по 10 раз туда и сюда, но на самом деле в зал не выносятся. Поэтому люди могут прикоснуться к власти, если, например, я считаю, Петр Алексеевич, пользуясь своей законодательной инициативой, от своего имени внесет закон об импичменте президента. И это не штучное навязывание дискуссии. А я вам хочу сказать так, что у нас бы в стране не было происходящего Майдана, вернее, происходящего кошмара, не было бы Майдана и революций, если бы люди видели альтернативу, что президента можно убрать через законодательную процедуру, а не выходя на площади и беря в руки оружие. Поэтому я считаю, это не штучно навязываемая дискуссия, а это то, чего требует сейчас общественный запрос. Парламент испыт на 300 голосов. Необходимых для изменения до Конституции. У нас откровенная дискуссия. Зачем мы вводим общество в заблуждение и занимаемся симулярами? Ми прекрасно, і ви, і я знаєте, а тому які розмови йдуть в кулуарах. Депутати не хотіли голосувати за зняті неприкосновіності. Вони говорять, ми проголосуємо тільки в тому випадку, якщо неприкосновість буде знята з всіх суб'єктів політичного про це неможливо зробити. Змінити конституцію теж не вдасться. Якщо парламент не здатен виконувати взяті на себе обіцянки, записані в коаліційній угоді, підписані усі керівниками фракції, особисто скріплені коаліцією підписами кожного депутата, то вибачте, що це за парламент. І що він обіцяв, що, що з ним це треба за робити. Коаліція є та ваша політичка від того. Поки що поки що коаліція має перед собою цей іспит. І я вірю в те, що вона його складе, тому що перед нами стоять надзвичайно серйозні виклики, такі як і децентралізація, такі як судова реформа. Якщо ми їх не здатні зробити, то перспектив, вибачте, у нас немає. І чесно кажучи, я впевнений, що суспільство має силувати цей парламент, виконувати обіцяни людей в парламенті, які підтримують ці закони. Ну, смотрите, я хотел бы вернуться э, к тому вопросу, что предлагаемый и обсуждаемый сегодня проект децентрализации, конституционной реформы, он нужен, он важен, и, естественно, мы все депутаты будем за него голосовать. Как минимум, я могу сказать, что я отдам свой голос за предложенную децентрализацию, потому что это нужно и стоит на повестке дня. Но опять же, я хотел бы вернуться не к штучному навязыванию дискуссий, а к тому, что обсуждаемый проект децентрализации – это уже фактически прошлый, прошедший день. То есть Реально, мы сейчас должны просто объяснять людям, что мы вкладываем в эту децентрализацию для того, чтобы у них не было вопросов. Только сегодня я был на другом эфире и задавали вопросы, по какому принципу будут объединяться территориальные громады, как будут объединяться села. То есть, здесь уже нужно объяснять людям принципы взаимодействия и дальнейшего функционирования этой конституционной реформы. Я хочу вернуться к другому вопросу. Я хочу вернуться к тому, что на самом деле это только первый шаг, и наша страна после революции достоинства нуждается в более глубинных преобразованиях. И это стоит обсуждать сейчас, потому что... Это что просто... Это Я уже говорил об этом в своем предыдущем выступлении. Знаете как? На самом деле штучно обществу навязывается дискуссия о том, что у нас все проблемы в конституционном поле заключаются, что у нас плохие конституции. Я как человек, который писал когда-то диссертацию по конституционному праву США могу сказать, что на самом деле в мире очень мало плохих конституций. Вот если, например, говорить о Веймарской конституции 19 -го года, она действовала все время, когда в Германии был фашистский режим. И при этом прекрасная демократическая конституция 19 -го года, которая была потом имплементирована пятью статьями в конституцию 49 -го года Федеративной Республики Германии, не воспрепятствовала фашистскому режиму в Германии уничтожить миллионы людей. На самом деле очень хорошая конституция в Северной Корее. Я хотел бы просто задать вопрос, здесь сидят уважаемые эксперты, сидит господин Головатый. В действительности конституция 96-го года, она была признана на тот момент одной из самых демократических конституций, но проблема заключается в том, что каждый раз человек, находящийся на посту президента, пытается ее перекроить под себя. И об этом я хочу сказать. Я не хочу говорить о том, что Петр Алексеевич плохой президент, или мы должны сейчас принимать эти изменения. Но мы должны сейчас и у общества есть запрос соответствующий, двигаться дальше. И сейчас этот вопрос уже стоит на повестке дня. Вопрос как к члену правящей коалиции. То есть я полностью вас поддерживаю о том, что мы должны внести изменения в Конституцию и принять соответствующий закон о гражданском оружии населения. В настоящий момент существує законопроект 11.35. Можете ли ви сказати, коли правяща коаліція внесете його в зал? Для того, щоб ми всі проголосували, і вні фракціони депутати теж Закон 11.35 о гражданском оружии населення Я дуже добре знаю ваш закон. Більш того, я брав участь у розробці ще тим скликанням цього парламенту. Я вам скажу, що я є автором закону, який органічно доповнює право володіти зброєю. Це є ще право. Використовувати цю зброю, бо сьогодні законодавство більше покладає відповідальності на людину, яка зі зброєю себе захищає, ніж на злодія, який вліз до неї квартиру. Сьогодні людина має в того силуета вночі, невідомо чим запитати, а це у вас що за штука схожа на зброю? Це у вас зброя чи, можливо, щось інше? А ще краще, якщо він в неї вистрілить, то тоді він не сяде в тюрму той, хто захищав себе. Я вніс закон, за яким людина має право спочатку стріляти в себе вдома, а потім уже питати, хто там, вибачте, до нього вдерся, тому що ці речі є невід'ємними. Я повністю підтримую той законопроект про право володіти зброю. Я Спасибо. буду за нього голосувати. Я вас запевняю, наша фракція за нього буде голосувати. Як тільки він дійде до розгляду парламенту, він буде цим парламентом підтриманим. Бо сьогодні, сьогодні коли надзвичайно висока рівень злочинності, коли ворог, який сьогодні може бути між нашими вулицями, і ми матимемо вести партизанську війну, має знати, що тут кожен хлопець, кожна. Жинка, моя сброя, и наша страна так просто не сдастся. Хай боится сюда, вы, Гиббот. Спасибо. Лису. И тогда у меня вопрос господину Ковальчуку. А какова позиция администрации президента в вопросе э, принятия законопроекта о гражданском оружии населения? Ну, я думаю, что позиция администрации президента на самом деле заключается в том, что мы должны принять все те законодательные акты, которые реально обеспечат защиту прав, свобод каждого гражданина. И э, я удивлен на самом деле, почему мы дискутируем на тему, что происходит в стенах Верховного Совета. На сегодня есть правящая коалиция, которая составляет 302 народных депутата. Да? Есть рада коалиция, которая принимает решение, какие э, законодательные инициативы выносить в зал. Кроме всего прочего, Борис, я думаю, что у вас здесь полное право требовать на самовнесение этого законодательного акта в стены парламента. Для того, чтобы в сессионном зале народные депутаты подтвердили свою способность действительно обеспечить реальную защиту и обеспечить безопасность жизни каждого гражданина.